Давайте сюда. Сюда вы вот Сюда вы вот положите. Сюда вы положите. Сюда вы положите.

Старая женщина лет за 80. Мы с ребятами помогли ей открыть ворота, не поняли в чем дело. Она говорит, что что-то горит. Сначала думали, что это дым из трубы. А когда зашли во двор, огромный дым покрыл весь двор. Разбудили всех соседей, вышел мальчик в зеленой футболке. Сосед, по-моему, их не. Он с топором пошел открывать дверь, потому что соседи сказали, что там находится маленький ребенок 5 или 6 лет. И соответственно, что все по улице проходящие начали вызывать МЧС с Прохоровской. Ребята приехали. Огромное спасибо мальчику Диме, который туда с баллонами с остальными ребятами заходил. Спасибо. Я не знаю, спасли девочку или нет, но спасибо ему огромное за оперативную работу и что не пострадали остальные люди во дворе и дети. Потому что такое время, что все еще спали. Спасибо всей службе МЧС. Сегодня 20 декабря в 8 часов 32 минуты на оперативный пульт оперативно-координационного центра Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о возгорании в квартире на первом этаже двухэтажного жилого дома по адресу улица Болгарская 12. Так как одновременно поступило несколько сообщений от нескольких заявителей по данному адресу, автоматически были направлены несколько подразделений. По прибытию первых подразделений было установлено, что огонь открытым пламенем вырывается из окон и дверей первого этажа. Также по сообщению от жильцов дома поступила информация о том, что в квартире находится ребенок. Было использовано звено газодымозащитной службы двух подразделений, два звена было подано два огнетушащих ствола на тушение пожара и на защиту рядом стоящих квартир. К сожалению, ребенка спасти не удалось. На момент прибытия пожарно-спасательных подразделений ребенок погиб. В настоящий момент причина пожара, также причина гибели ребенка устанавливается. По месту вызова работает оперативно-следственная группа. Тушение пожара принимало участие три отделения пожарно-спасательных подразделений, две единицы основной и одна единица специальной пожарной техники. Сложность тушения пожара заключалась в сильном задымлении, высокой температуре, а также загроможденности путей эвакуации в данной квартире. Также э, находились Находился газовый баллон, что тоже представляло определенные трудности. Но тем не менее пожар в кратчайшие сроки был локализован, а впоследствии и ликвидирован. Старший помощник начальника дежурной смены оперативно-координационного центра, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр.